Два года доверия, верности и дружбы, открытых сердец и благодарных глаз. И все это только начало. Фрунзовка, ноябрь 2010 года. Вот таким фейерверком веселья, добра и улыбок началось знакомство Александра Пресмана с жителями Фрунзовщины. С этого красочного вступления началась повесть длиной в два года. Шок, безусловно, восторг неизбежно. Но по-другому никак. Если уж дарить свое сердце, то целиком. Если творить добро, то от всего сердца. носочки дешевые, пижамки теплые, рубашки тонкие, товар Я сегодня на вот и давление было ночью, все, я думала, что не пойду никуда. Но когда почула эту музыку, когда пришла сюда, я про все забыла, и про давление, и про все забыла. Фрунзовщане знают точно, пусть знает и вся одещина ничего не прекращается. Уже совсем скоро снова зашумит и запоет ярмарка. Впереди день Святого Николая и, конечно, Новый год. А значит и новые подарки, внимание и забота от Александра Пресмана. Ну и ждем с нетерпением, хотим услышать и увидеть, что там будет дальше. конечно, да. все нравится, все, полностью все. Знаменитая Масленица. Песни, костры, блины, трескучий мороз и безудержное веселье. Воскрешать почти забытые традиции – дело благодарное, приятное и очень вкусное. В 2013 году Масленица отмечается в марте и обязательно в Одесской области. Сомневаетесь, как и где отпраздновать? Спросите, например, у жителей Раздельной или Фронзовки. Нам нужны, пожалуй, мудрые советы Смотрите, какая очередь В этом году мы решили сделать, как в Закарпатье гроб раздаем горячее вино с медом, с корицей и с гвоздиком все так весело, блины бесплатно Депутат у нас класс, просто клад И спасибо Александру Семеновичу, что он все это организует Не зря говорят, чего хочет женщина, того хочет Бог. 10 марта 2012 года. Еще один праздник от Александра Пресмана. Концерт холсады Победы, комплименты, цветы и больше чем 500 пар радостных, прекрасных женских глаз. Значит, все идет как надо. Значит, на небе ангелы радуются. Даже если я сегодня нахожусь в рабочих поездках по нашей дорогой Белорусской области, даже если я нахожусь сегодня по каким-то своим личным делам, я все равно знаю, что моя Танечка всегда находится у меня в сердце. Спасибо вам, дорогие жены, за любовь, за понимание и самое главное, за терпение, которое сегодня присуще нашим дорогим. В каком бы уголке мира не отмечалось 8 марта, какие бы традиции не соблюдались и подарки не дарились, женщина всегда и везде остается женщиной. Немного авантюрной, слегка шаловливой, неизменно ранимой и прекрасной. А если речь идет об украинской женщине, то сюда можно добавить еще и хлебосольность, силу духа и умение наслаждаться жизнью. Но как такую женщину не боготворить? Женщина должна быть, особенно в наше время, сильной. Хоть говорят, что мужчины любят слабых женщин, но ритм жизни и темп жизни заставляет женщину в наше время быть энергичной, быть сильной, всегда уметь дома создать уют, хороший микроклимат, Сгладить какие-то углы, чтобы они не всегда были прямые, где-то промолчать, где-то улыбнуться, где-то не взначать дать какой-то совет. Так, как правило, ты даже большее время проводишь на работе и приходишь домой уже совсем поздно. И, конечно, семья от этого страдает. Но ты, наверное, восполняешь всю свою любовь к своей семье, в выходные дни стараешься посвятить, если где-то не в командировке, то своей семье если у меня сегодня уже есть внучка, которая тоже дорожит бабушкой, и выходные она даже родителям не дает возможность к ней дотронуться, и ее одеть, только она моя внучка, и эти два дня я уделяю, стараюсь уделить ей, потому что поздно прихожу, конечно, с работы. Я завжди кажу, что женщина должна быть и дипломатом, и выхователем, и психологом, она должна знать души всех, души всех для того, чтобы ей краще жило. Звездные артисты. Заслуженная артистка Украины Рима Шаповалова, финалист фабрики «Звезд 4» Денис Любимов, уже всемирно известные сестрички Петрик. Чудеса для милых дам не прекращаются. мне было просто великолепно, великолепно. Я наконец-то съездила в город без родителей. Да, с парнем, короче, и со своим дядей и Настей. Мы, конечно, в Синема Сити сходили, погуляли по Дерибасовской. Ну, конечно, это был день моей мечты, как бы. это все случилось без родителей. Ну, как бы, все-таки уже, как бы, уже началась много взрослая жизнь. Но это, конечно, было интересно. И я не забуду этот, конечно, день. Потому что для меня он что-то несет. Пресс-фактор, как любовно его назвали сами жители Одещины, подошел к своей кульминации. Теперь только самые лучшие, самые талантливые и яркие. Раздельная Великомихайловка, Южный, Черноморская и Фрунзовка. Самые певучие голосистые в борьбе за место на сцене. Лавры и трофеи, конечно, к ногам прекрасных дам. Благодаря Александру мы провели прекрасную масленицу, ярмарку, караоке, пресс фактор во Мы готовились к этому. Он организовал нам выступление артистов, привез ярмарку. И в конечном итоге, вот сегодня мы, он пригласил все пять районов, в том числе его музыку И мы сегодня с удовольствием, сегодня отдыхаем здесь, поздравляем наших женщин, желаем здоровья, любви и благополучия и удачи. радости, свято жинки, свято счастья, и я думаю, что не думаю, а знаю, что в моем жизни вот на такому уровне я впервые, хоть я прожила немало років. В сельской местности женщины не настолько свободны, и я так рад, что сегодня Это малая часть нашей женщин района я я вижу по их манская, как они ну, отвлеклись от всего это, они отдыхают, я благодарен за смерть, за то, что он когда пришел в район, заставил нас думать, что не, хлеб, не хлебом а единым жив человек. То есть немножко расширил нас. И в этом плане у нас вроде как получается, да? И то, что сегодня происходит, подтверждение тому, что я сказал. Приходя домой, они должны чувствовать себя в безопасности. Поэтому, мужчины, берегите женщин. Дай вам Бог здоровья всем, женщины дорогие. Всего самого наилучшего. Женщины, да. Она... Наверное, всегда останется женщина. Это мама, это сестра, это любимая, не всегда любимая каждая женщина, которая даже руководитель, но у нас все равно женщина. Она есть и будет всегда женщина. Если у артиста есть группа поддержки из многочисленных женщин, то никакая конкуренция ему не страшна. Особенно если этот артист Павел Зебров, известный ценитель женской красоты, почетный гость вечера и соведущий финала пресс-фактора. І з них стала. лучше міли все равно. І даже сам я не заметил Как ти вошла в мої мечты Ти діляє всех на світін. Ой, що для мене жінка. Жінка, мені здається, для кожного чоловіка жінка це все. Це перш за все мама, яка тебе народила. І саме дорога людина це мама і донечка. А потім уже дружина. <хи> дружина. Ну що дружина може бути друга, в когось третя, навіть може бути і, і четверта. Мама єдина, і доця це єдина. Тому земля і Україна це теж пісня, це теж жінка. Тому для мене дуже багато, що значить е, е, жінка, і взагалі 8 березня, свято весни. Це все не Главное отличие между болельщиками женщиной и мужчиной в том, что женщине просто невозможно отказать. Вот и жюри пресс-фактора было невероятно сложно. И артисты хороши, и группа поддержки солидная. Каждого вокалиста, каждый район поддерживал Александр Пресман. Я хочу вам всем, дорогие фронтовчане, сказать громадное спасибо за то, что вы у меня есть. Я вам говорил на этом празднике, что вы все находитесь в моем большом сердце. Я вас сильно люблю. Вы самые красивые, вы самые лучшие, вы самые верные. Спасибо вам. Колоколов Александр и Марина Кирьякова. Вы знаете эти имена? Можете уже запоминать. Скоро о победителях пресс-фактора узнает вся страна. Юный танцор Саша в следующем году готовился к поступлению в Одесский вуз. Теперь и у него, и у Марины кардинально поменялись планы. Поступление в Киевский университет имени Бориса Гринченко. Подарок талантливым призерам от Александра Пресмана. Что касается поступления, вы уже студент надо правильно ответить. Но, но, безусловно, вот, нам нужно будет четко все вещи проговорить со специалистами, с высоким специалистом, с Анатолием с Римой Шаповатой. А я возьму на себя учебу, проживание и все эти вещи, которые сегодня будут связаны с вами вами в жизни этого общественного Ой, ну, Наверное, это теперь что-то большее, чем просто международный женский день. Теперь это, не знаю, ну, конечно, день, день второго рождения, это уже, наверное, громко сказано, ну, где-то вот на вот этом уровне. Сейчас я буду знать, что у меня есть дальше, куда стремиться, и у меня есть уже шанс, который мне дали я очень благодарна тому, что у меня он появился, потому что такое не у каждого, такой шанс не у каждого есть. Почему я это сделал? Вот у меня был такой порыв. Вот я хотел что-то сделать такое для того, чтобы это запомнилось. Я хотел сделать так, чтобы люди об этом говорили. Мне хотелось людям доставить именно праздник, именно минуты отдыха, которые дома наверняка бы у них не было. А сегодня 4 часа взаимного общения приятных, теплых слов людям. Благодарен им за то, что они приехали и меня поддержали. Звездные выступления, подарки, улыбки и драгоценные минуты отдыха. Очередной звездой, покорившей сердце жителей Одещины, стал Гарик Кричевский. 6 октября 2012 года на День учителя в концерт-холле Сады Победы артист по приглашению Александра Пресмана радовал своими хитами учителей из пяти районов области. С огромным удовольствием приехал в Одессу. Во-первых, Одесса это, мой, это наверное, второй город в моей жизни, любимейший. Вот, я его действительно искренне люблю. И, конечно же, выступить перед преподавателями в их праздник. Не так много у них праздников у преподавателей. Поэтому я сегодня получил удовольствие. Не знаю, надеюсь, что это было взаимно. Учительница уже почти синоним слову героиня. Сильная, мудрая, терпеливая наставница. Но в первую очередь женщина. Самое главное для женщины быть красивой и здоровой. Это понимает любой настоящий мужчина. А вот подарить женщине драгоценные минуты отдыха может не каждый. Тем и ценные, особенные мужчины. Но я знаю, что дома все равно в основном женщины не отдыхают. Мужчины не дают покоя им. Семьи не дают покоя. Я вас сюда пригласил только для того, чтобы вы могли все здесь вместе, вместе с нами, вместе с вами, вместе с вашими коллегами, обменяться какими-то добрыми, теплыми словами друг к другу и просто сегодня отдохнуть. Я всех приглашаю просто... Приятний відпочинок в садах побіди. Це людина, яка не думає про власне благополуччя, а думає про благо народу. Тому на протязі двох років кропіткої праці з районним відділом освіти, державною адміністрацією зроблено дуже багато. Якщо говорити за цілому в район, я сама біля затища, мої проходили дитячі роки, я ходила за часку школу. Там був багато років отой страшний склад хімікатів. Ніхто б не зробив Олександр Семенович. Зробив все, що можливо, може було, і неможливо, але хімікати вивезені. Зокрема, в усіх школах майже Фрунзівського району отримали покращення матеріальної бази для спорту. Ми, зокрема. Я би сказала, помінено багато вікон. Мене школа нова, то вікна мені не міняли. Але я отримала новий автобус. У Мене 25 дітей з села Савчинського регулярно підвозяться до школи. Прошу це ремонт внутрішкольних туалетів. Уже сто раз було сказано, але ви знаєте, я готова говорити мільйон разів. Це колосальна проблема, яка рішена только ісключительно благодаря Александру Семеновичу. Всього Звездные Рима Шаповалова и Денис Любимов. Родные Саша Колоколов и Марина Кирьякова. Артисты, любимые всей Одесской областью. С ними ждут встречи. Они дарят праздник. очень хотела, чтобы таких людей, как Александр Семенович, было больше, потому что тогда дети имеют возможность Имеют возможность продолжать и творить. Э, такие, как Александр Колоколов, Марина Кирьякова, которые поступили в университет, где я имею честь преподавать, университет имени Бориса Гринченко, Слушай, Киевский. Они являются студентами. И их талант открыл Александр Семенович. Приятно это очень. Сложно не заметить, насколько жизнерадостный народ Одесщины любит танцы. Конкурс талантливых вокалистов уже нашел своих звезд в разных районах области. Возможно, мастер-класс Владаямы поможет в будущем обнаружить и звездных танцоров. Я желаю здоровья, крепчайшего, терпения, улыбок и ощущения того, что вы ценны и ваша работа имеет невероятно огромное значение в жизни каждого человека. В этот день благодаря Александру Пресману поздравить со сцены свою маму-учительницу смог российский актер уроженец Фрунзовки Игорь Головин. С днем Учителя! Какие встречи у нас сегодня у нас! Александр Семенович, вам большое спасибо за такое чудесное супиш, что вы меня привезли сюда, Мамочка, успокойся, все хорошо. Мне просто мои друзья, к которым я созваниваюсь, которые живет вот, во Фрунзовке, вот, в районе, с ними общаюсь, они мне рас, все время рассказывают про Александра Семеновича и говорят, что он сделал это, он сделал это. Вот здесь наградил этих людей, сделал то-то, то-то. Потом вот это вот химические отходы, которые, оказывается, ну, там, как бы, оказывается вывезли, потому что это была зараза страшнейшая, в, в затишье, это все сделали. И, конечно, храм для меня это очень просто, это какое-то великое дело, и дай Бог ему здоровье. И огромное спасибо, что он меня сюда привез, потому что я не представил, когда увижу маму, потому что работы, слава богу, много. И когда я приеду, увижу, хотя бы там пару часов увидеться, это уже очень хорошо. Но главный сюрприз все же получил хозяин вечера. Школьная учительница Александра Пресмана Тамара Гавриловна приехала обнять одного из любимых учеников. Школьный преподаватель Самая красивая была моя учительница, самая красивая женщина сегодня в этом зале. А Тамара Гавриловна поведала о том, каким учеником был в детстве сам Саша Пресман. 177-я школа столица наша с углубленным изучением химии. Поэтому ты сегодня не даром говорила, что это углубленная. У нас была школа самая престижная, а Саша самый хороший, порядочный был ученик. Проспевай, сейчас И всегда... Кстати, Остательство, теплота и тактичность по отношению к окружающим и к учителям. И сколько ты всегда кланялся при ходе, был вежлив, как ученик. Вот таким ты у нас сегодня и есть. Упорство и труд, все перетрут. Вот это вот надо сегодня говорить. Ну и, безусловно, есть к чему стремиться, вот так как сегодня мы это увидели вместе. Новые поколения, новые школы, новые детские садики. Сегодня все делается для того, чтобы можно было э, достойно, достойно, Э, сказать, отмечать сегодня те заслуги, которые, так сказать, может быть, где-то как как-то незамечены сегодня, то, что говорит президент, государственная политика Выберите в рамках образования. Нас... И уже совсем скоро Александр Пресман снова подарит детворе Одесской области незабываемый новогодний праздник. Волшебная сказка в концертно-выставочном комплексе Одесского морвокзала – маленькое чудо для всех, кто однажды попал в этот праздник детства, добра и исполнения заветных желаний. Я приехала с Яковлевки, Розенятского района, и нам дал Александр Александрович Пресман. Мы ездить, я ему очень рада, что он нам он постоянно дает подарки, не забывает про нас. Мы очень рады, что получили такие прекрасные билеты. И думаю, нам спектакль очень понравится. Мне сегодня очень приятно, что именно после губернатора области, после э, того, что губернатор Эдуард Ленич Матвичук вчера открывал елки детьми сегодня у меня есть такая высокая честь поддержать эстафету Эдуарда Ленидовича. В зале находится 500 детей и, наверное, столько же родителей. Так вот, каждому сегодня билету был предусмотрен красивый новогодний подарок. В этом декабре детвора Одесской области снова увидят волшебство, чтобы и родители и дети не забывали. Дружба и забота, внимание и любовь не заканчиваются. Впереди долгий путь и сложная, интересная работа, но главное, что рядом остается народ, ради которого и вместе с которым строится счастливое и достойное будущее.